саженца молодила Queen Elizabeth, Sempervivum Queen Elizabeth, обеспечит декорирование участка или помещения очаровательными компактными суккулентами. В одном островке можно встретить розетки разных размеров и раскраски. У одних мясистые сочные листья красно-бордовые с зелеными кончиками, у других наоборот, мятно-зеленое основание листа заканчивается темно-красным кончиком. Диаметр одной взрослой розетки – около 20 сантиметров. Цветение происходит в первой половине лета. Небольшой кремовый цветок крепится на цветоножке. Отцветшая материнская розетка отмирает, и после удаления ее заменяют молодые экземпляры. Молодила Queen Elizabeth – это многолетнее растение. Молодила прекрасно используется подавляющим числом садоводов во всем мире для песчаных почв. Это растение и тысячи других саженцев, луковиц и семян вы можете купить на нашем сайте www.lofa.ru. Если вы просматриваете это видео на YouTube, то ссылку для покупки этого растения можно найти в описании под видеороликом. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал, и вы первыми узнаете о новых растениях для вашей дачи.